Вітаю, це спецпроєкти, а я Сергій Мамаєв. Останнім часом багато військових і ветеранів, які вже мобілізувалися з війську, почали писати про те, що в ЗСУ криза управління. І до того ж ще й криза довіри до командувача відповідно, начебто, готується е, ідея, щоб звільнити сирського. І оскільки я некомпетентний в цьому питанні. Я звернувся до пана Романа Світана, який не тільки військовий колишній, а й людина, яка має дуже непогані зв'язки у ЗСУ, щоб зрозуміти, що насправді відбувається. Перед тим як ми почнемо, нагадаю, що нам надзвичайно потрібні ваші вподобайки, коментарі, підписки. Ну і ставайте нашими спонсорами. Таким чином ви підтримуєте україномовний Ютуб. Дивимось. Останніми тижнями з різних джерел від різних військових і ветеранів там чутно, що в українських силах оборони криза командування професійних комберідів, начебто знімають, відправляють кудись в штаби, а нових, яких не призначають, їм як мінімум, ще потрібен час, щоб розібратися, що насправді відбувається. Але ну, і до цього є велике питання: тим більше що це відбувається під час дуже складної оборони, наприклад, там на Донеччині. Що ви знаєте про ці всі історії? По-другому не бывает, когда снимают 15 генералов э, с управления генштабом. Естественно, э, сыпется вся команда, которую снимают, э, уходит, э, а на их место должны прийти новые. Заходит новая команда. Раз так э, было принято политиками решение, то здесь делаешь не к военным вопрос, не к военному руководству, вопрос к политическому. Приняли решение снять 15 генералов, значит 15 как минимум 15 человек должно, должно быть поднято наверх для выполнения боевых задач. Откуда они берутся? Естественно, вся цепочка вплоть до комбригов поднимается наверх. И на место комбригов приходят другие люди, которых поднимают или, допустим, в качестве мобилизации ставят на это место. Почему и сколько раз говорили об этом? На переправе коней не меняют. Ну, то есть нельзя этого делать было. А раз это сделали, то есть вот такой, вот такой механизм отрабатывается. Теперь новая команда пока не слетается, это так в лет, летных терминах, если сказать. Естественно, будут эти проблемы, опять еще раз повторюсь, потому на переправе коней не меняют. А раз поменяли, ну вот есть эти проблемы. Никуда от них не деться, пока новая команда не, не, не станет управлять полностью, по всеми процессами. Ще одна проблема це управлінська структура Збройних сил України. Багато хто пише, що треба для такої війни, для такої оборони, перейти на бригадну з бригадної на дивізійну структуру. Я в цьому не особливо розуміюся. що ви про це думаєте? О, це не зовсім коректне, по крайней мере, зараз то, що йде в інформаційному потоці, не зовсім корректно оцелив, допустим, или питання як такові виправи, люди, которые. не в, в, профессионально не понимают в управлении, они немножко искривляют саму, саму по себе ситуацию. Ситуация, нас, с одной стороны, сложная, с другой стороны, в принципе, простая. При 400 километрах фронта, который у нас был, достаточно было всего лишь одно звено управления между Генштабом и Комбригами. То есть бригада у нас, бригада это, можно так сказать, полк с полной системой обеспечения. То есть, когда полк, выполняющий какую-то задачу, плюс система обеспечения, это получается бригад. Так вот, бригадное деление было правильным. Над бригадами было еще одно колено всего лишь оперативно-тактическое командование, так называемое. И дальше генштаб. Генштаб доставил задачу, от а переправлял ее к бригадам в зависимости от направления. И эта система работала при 400 километрах фронта. Сейчас у нас больше 1400 километров. То есть, естественно, не хватает вот этих колен управления. Их надо просто увеличить. Почему? Потому что ну, у Генштаба он не может там, десятками бригад одновременно управлять или какое-нибудь оперативное тактическое командование управлять тоже с такими же десятками. Значит, надо переходить на укрупнение системы управления как таковой, то есть вводить, допустим, дивизионы. То есть сначала, что такое дивизия? Ну, это трех бригад и выше. Три-семь бригад может быть в одной дивизии. То есть грубо от 15 там, до 25 тысяч человек, человек в одной дивизии. То есть комдив управляет этим, этим направлением, а дальше либо замыкается на генштаб, либо она еще может быть ввести вообще армейское отделение, несколько дивизий, составляет армию. Если дальше расширять фронт, так несколько армий составляет фронт, а после, такого, после этого только генштаб. И вот эта лестница управления, она зависит от ширины фронта. Так вот, сейчас ширина фронта такая, что нам, в принципе, необходимо дивизионное, в том числе и дивизионное колено управления. То есть, грубо это так, на пальцах, три бригады, стоящих рядом, управляются не непосредственно тактическим командованием, а командиром дивизии. А вот уже комдив, то есть дивизии, управляются тактическим командованием. Ну, вот примерно так, оптимальный вариант. И это уже надо было делать, как только расширение фронта прошло, надо было это уже делать. То есть мы опаздываем немножко. Ще про що пишуть військові це про те, що дуже багато так званих паперових офіцерів генералів, дуже багато е, паперової роботи купу просто звітів е, послаблює управління від генштабу до відповідного напрямку бригади, саме через те, що е, поки ці всі бумажки проходять нічого не ну все може змінитися. Насправді ну інформація дуже погано рухається в, оби, в обидві сторони. Ви про це щось знаєте. так и есть. Буквально ну, на вторую-третью неделю после того, как было остановлено вторжение россиян э, с помощью наших, нашего народа, потому что практически э, уже украинский народ стал э, на защиту армии, но она была немногочисленная армия, э, армии пришлось переформатироваться. А вот э, после того, как уже более-менее оформился фронт, более, было понятно, включился механизм мобилизационный, вот после этого возникла большая проблема набора в систему управления людей со старым советским бэкграундом, прошлым. То есть люди, которые ушли еще чуть ли не в советской армии на пенсию, их поставили в строй, они что с собой притащили? Естественно, советскую бюрократию. А тем более они зашли в штабы, зашли особенно в Министерство обороны, это вообще смерть называется армией управления, это когда Министерство обороны начинает влазить в систему перераспределения или управления определенными процессами. То есть вот это, вот это большая проблема, с ней однозначно надо бороться. Кстати, как раз вот может быть дивизионный механизм, он может также почистить немножко эту бюрократию, хотя изначально надо переходить на уже готовые стандарты, допустим, натовские. Не надо изобретать велосипед. Ну зачем? Он уже изобретен. Есть целая программа айтишная, которая работает над этой бюрократией. То есть не бюрократия, это уже уже отработанная в нескольких эм, серьезных военных операциях. Эта программа отработалась. Я показала. Эта программа практически видит каждый патрон, который выдан и действия военнослужащих. То есть вот ее надо просто внедрить и забыть за этот, за этот совок. Но внедрить ее возможно только тогда, когда надо опять же перейти на практически американскую, пентагонов, неважно, натовскую систему управления войсками. А там она, кстати, как раз дивизионная и армейская. Ну, то есть то, о чем мы сейчас только с вами говорим. Мы продолжим нашу разговор с паном Романом Светаном буквально за несколько секунд. Єдине, нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських військових. Подивіться для розуміння. Будь ласка, ролик. Програма «Врятуй кінцівку, забезпечує лікування постраждалих. шанс мати дві руки ноги, ноги. Понад тисячу врятованих від ампутації рук та ніг виконується складна реконструкції, і зараз їх дуже багато. Півтори тисячі медиків-волонтерів цілодобово оперують. Я не надіюся, що мені відремонтують, і рука буде ще й рухатись, і все завдяки. Нашим донатам Врятування кінцівок це не тільки майстерність, хірурга. це технології. Військові захищають нас, а ми маємо допомагати їм. А як їх не рятувати? Якщо вони пішли рятувати всіх? врятуй кінцівку об'єднує тих, кому не все одно. Аби підтримати збір, ми приготували ось такий сюрприз. Це листівка підписана особистом Валерієм Залужним в Лондоні. Відповідно, для того, щоб її отримати, потрібно задонатити від 100 гривень на банку програму Ритукінцівку. Ось QR-код або посилання в описі відео, як і на саму програму, і е, написати під час донату своє прізвище ім'я. І наприкінці грудня ми розіграємо ось цю листівочку ще деякі подаруночки для тих, хто допомагає в лікуванні українських бійців. А те, що ми бачимо, зокрема, на Донбасі, де постійно просуваються росіяни, повільно, але просуваються, Дехто це пов'язує в тому числі з тим, що саме на Донбасі якраз криза управління? Бо кидають в бій, кажуть там триматися до останнього, там і ну і так далі, тому подібне. Але вже навіть там керівництво напрямку не дуже собі розуміє, скільки людей є в бригаді. Відповідно, там бригада, коли на укомплектована ну, на 30%, то вона не може тримати той самий участок фронту, що і повна бригада. А ви про Донбас, що можете сказати? Чому потроху? потроху россиянам там просуваются? Это следствие тех трех вопросов, о которых мы с вами говорили сейчас. То есть это, э, уволь, вернее, снятие Залужного с командой, с управления. Это первое, это фронт уже посыпался, сразу Восточный фронт еще тогда, в начале года. Второе, это э, дивизионное управление не введено, то есть из-за того, что у нас слишком много бригад висит на начальнике, тактического командования. Ну, их много, он просто ими не может всеми управлять одномоментно. Вот было бы их там в три раза меньше, если бы на дивизии были поделены. Бы да. А так, получается, количество бригад иногда исчисляется десятки бригад, Висят на одном начальнике управления оперативного. То есть этого, этого не должно быть. Естественно, это проблема. Ну и третий вопрос – это вот как раз бюрократическая машина, которая неповоротливая, очень сильно неповоротливая, ее надо однозначно менять. Вот мы как раз проговорили ответ на ваш вопрос в предыдущих трех спичах. Знову військово пишуть і говорять про кризу довіри до керівництва армії. Відповідно, знову пішли чутки, що начебто збираються змінювати сирського. Не відповідно на що може вплинути заміна командувача. Тим більше що за ним підуть знову ж таки якісь генерали підуть, нові прийдуть, і це під час ось такого потужного, ну сильного дуже наступу росіян. Це взагалі доцільно. Зеленский спросил Усывского, как дела на фронте, он ему сказал, не знаю, спроси у Свитана, но ну, вот примерно так. И появилась идея заменить Сырского. Ну, это, это, конечно, сарказм. Ну, а реально опять та же самая картина. То есть первая, попытка переложить время негативное от принятия политических неправильных решений на ВВЕ было политически неграмотно принято решение в прошлом году снять военкомов, что привело к полной остановке мобилизации. Этого нельзя бы всех военкомов одномоментно сняли. Военкомы были ответственны за мобилизационный ресурс. А это планы, 5-7 лет планов, которые были практически разрушены политиками. В начале этого года политически неграмотное решение было принято поменять коней на переправе, снять залужного вместе с управленческой командой и полтора десятка генералов, высоких, высокопрофессиональных военнослужащих, которых просто сняли. И сейчас та команда, которая пытается управлять процессом, ну, у нее однозначно пока будет период становления, у нее будут определенные проблемы. Если сейчас ее снять, так это просто угробить армию. Вот угробить а вот тех, кто сейчас толкает такого рода тему, там снять еще эту команду уже, это просто, значит, ставит себе задачи сдать как минимум треть Украины по левому берегу Днепра. Ваша армия придется, по полная потеря управления будет. Третья команда сейчас не успеет перехватить управление. Это хорошо, что Сырский, так сказать, это командующий сухопутными войсками, базовыми войсками. В армии еще он как-то пытается управлять. А сейчас, не дай бог, кто-то вместо Сырского, все, армии практически не будет. Потому, потому и вбрасывается это, во-первых, сначала как и так называемая информационно-психологическая спецоперация, и нашими противниками в том числе кочегарится эта тема, ими же, ну, естественно, политиками, которые, у которых в голове сдача Украины. Они же никуда не делись, они же как были, так они и остались некоторые на тех должностях, а некоторые еще увеличили, мы же помним, 22 год, того же Умерова, который подписывал сдачу Крыма и Донбасса, он сейчас министр обороны. Ну, то есть эти все процессы, э, они накладывают, естественно, свой отпечаток на информационное поле. И вот мы сейчас проговариваем с вами такого рода тему. Делать этого нельзя. Да ее даже и проговаривать нельзя. Почему? Потому что это же создает определенное психологическое давление на армию в том числе. И дуже коротко, у нас там пару хвилин, криза, криза мобилизации и через коррупционный скандал МСЭК и ТЦК, очевидно, збільшується возможность для ухилянтів, і відповідно людей не вистачає, Про це пишуть всі представники бригади, всі військові. то що треба нам зробити з мобілізаційною системою, навіть пропонують їх закрити взагалі і передати в Міноборони чи ще кудись. Насправді, як покращити ситуацію з мобілізацією людей не вистачає, тому що в минулому році зняли всіх. Тому зараз ми через рік більше кризис звісно, видим. Опять же, проблема это в політичному рішенні. Сейчас на данный момент, уже исходя из той ситуации, в которой мы находимся, оптимальный вариант открывать прямой рекрутинг, каждую бригаду прямой рекрутинг. Этот механизм уже запущен, уже больше сотни воинских частей имеют право к себе приглашать военнослужащих. Сейчас запустится механизм перехода из части в часть через электронную определенную армию плюс, так называемую, то есть через IT. Оптимально ТЦК на данный момент расформировать, только не в смысле расформирования, а то есть вывести из прямого подчинения Министерства обороны и перевести непосредственно в каждую бригаду. Вот На определенной территории, там где ППД бригады, пункт постоянной дислокации бригады, находится несколько ТЦК. Вот всех ТЦКшников надо заводить в бригаду. Это может быть распоряжение того же командующего сухопутных войск или того же Сырского, то есть главкома. Ну, правда, и Министерство обороны должно участвовать, они должны отдать эти ТЦК. И, в принципе, прямой рекрутинг непосредственно в бригаду с участием ТЦКшников, ну, уже как на, на, в системе прямого рекрутинга, даст возможность, во-первых, увеличить количество в бригаде людей, это больше 50 тысяч человек. Во-вторых, часть из них профессионалов, которые разбираются в приеме и в оформлении документации, привлечь к этой работе непосредственно в штабах. Ну, естественно, усилить бусиками, усилить эвакуационные команды, которые будут забирать с поля боя раненых, ранее бусифицированных. Ну, то есть этот вопрос можно решить. Такой подход, он правильный. А вот собрать ЦКшников, расформировать и собрать их в 10 бригад, Як прайд на фонд це не виповнить задачу Это просто отминусовать 10 бригад. Це Дякую, що додивилися. Дякую всім, хто фінансово підтримує канал спецпроекти Сергія Мамаєва. Ви можете доєднатися до цього словетного товариства. В першу чергу, звісно, нас цікавить, щоб ви стали нашими спонсорами на Ютубі або разовий донат. Всі посилання в описі цього відео. Так само дякую всім, хто коментує. Підписується, ставить вподобайки. А якщо дивитесь нас по телевізору і вам подобається те, що ми робимо, знайдіть нас на Ютубі спецпроекти Сергія Мамаєва і доєднайтеся, і будете отримувати відео раніше. Дякую і до зустрічі!